Всем привет! Сегодня приехали на Андрюшинское водохранилище. Попробуем поймать что-то. Смотрите дальше, что получилось. Сегодня 5 градусов примерно. Лед уже толстый. Порядка сантиметров, наверное, 40-45. Я даже не думал, что он так промерзнет быстро. Снега у нас почти нету. Будем пробовать вот на такую мормышку. Черную, с золотом и красная точка на опарыше. Вот такой небольшой кушок. Сейчас поставим жерлечку. Кушки вот такие вот. Взял вот на такого чертика. Вот так вот съездил я на Андрюшинское водохранилище. Поймал 3 окушка, поставил жерлицу. Так ничего не взяло. Думал, больше будет поклевок. Тут мужики были на Ниве, приезжали вчетвером. Они проходили тоже все утро, я у них поспрашивал. У них вот тоже 3 окушка было и больше не поклевки. Я сейчас еще вставлю видео. Мы, получается, ездили за живцом на небольшую речку. Там поймал пару плотвичек. В общем, смотрите дальше.
одного сидел. Да, она маленькая. Только... Таран держится. Да рам сейчас будет нахуй за всеми смотреть сидеть. Ебашил до палки. До той пару лунок. Прям вот это луки. Да вот так вот, ну где-нибудь примерно. Опа-на! Вот это едовая. Да стой ты. Иди неси черненькую, этот ящичек. Вот это какой здоровенький. Ну. Закинешь вот это? На чё хуяришь? На мормышку? На опарыш? Парыш? Да. Ты не хуёвый, бля. Пошли на крупную рыбу. Вы что, куда собрались? Там на заре родника. У тебя что, дергать, а? Ты смотри, блядь. Ёпта мать. Я рыбулки набою, что я игры попробую порыбачить. Ну-ка, посиди, посмотрим. Давай нахуй тоже. Да вот здесь вот рядом прохуярить лунку и сидеть, блядь. Я здоровый ты нахуй. Ну я говорю, сука, вот здесь вот рядом лунку вырыть. Где ты? Я же скажи, больше рыбы не возвращаться. Ебать.
Ну вот хоть коту, блядь. Такую-то так-то можно и сварить, да? Опа, щуренок. Во. Ушла.